Добрый день, вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительный печь-камин от компании Экокамин. Бавария угловая с плитой. Снимаем обзорное видео. Топочная дверка печи камина Бавария угловая с большим термостойким стеклом. Ручка находится с правой стороны, петли с левой. Снизу под топочной дверкой ручка регулировки подачи воздуха в зону колосниковой решетки топки печи камина. Сверху находится ручка для регулировки верхней подачи воздуха в топку печи камина. Верхняя регулировка позволяет регулировать поток воздуха, который поступает с внутренней стороны стекла и создает воздушную завесу, благодаря чему стекло практически не коптится. Также верхняя регулировка необходима в качестве источника подачи вторичного воздуха в топку печи камина. С правой стороны и с левой печь камин имеет декоративные вставки из керамической плитки с рисунком незабудка. С обратной стороны топочная дверка по периметру имеет уплотнительный шнур для более плотного примыкания дверки к корпусу печи камина. Стекло закреплено в дверке с помощью 4 точечных креплений. Между стеклом и корпусом дверки по периметру находится термостойкий шнур. Топка печи камина Бавария угловая с плитой стальная. Стенки топки и дно имеют защиту от перегрева из шамотного кирпича. На дне топки находится чугунная колосниковая решетка. К чугунной колосниковой решетке прикреплен зольный ящик. Для того, чтобы снять зольный ящик, нужно поднять колосниковую решетку. Печь-камин имеет чугунную варочную плиту с 2 конфорками. Патрубок для подключения дымохода находится также сверху. Диаметр подключаемого дымохода 120 мм. Печь имеет отверстие, плита имеет отверстие для выхода нагретого воздуха. На задней стенке печи камина прикреплена бирка с информацией о печи камине. Печи-камины Бавария угловая рассчитаны на отопительный объем не более 195 метров кубических. Производятся в нескольких цветовых гаммах. Могут быть покрашены черной термостойкой краской или краской цвета графит, как в нашем случае. Получить более подробную информацию о печах-каминах Бавария угловая, приобрести печь-камин Бавария угловая или комплектующие для ее установки, а также заказать установку печи камина Бавария угловая можно на нашем сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании к видео. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание, до свидания.